Всем привет, с вами Сержо. 6 часов утра, ребят, и мы едем в Киев. Знаете на чем? Конечно же на Брабусе. Если вы думаете, что, это обычный Брабус, ребят, это Ешка 63 в Брабусе, еще и в универсале. Встречайте на нашем канале первый быстрый универсал от Мерседеса. Ребят, и в этом выпуске вы увидите просто какое-то мясо. Во-первых, Брабус не показал заявленную мощность. Ребят, мы очень расстроились. И против нее мы поставили три топовых вага. Сегодня в выпуске все о Мерседесе, все о Брабусе, все о Ешки 63 в кузове универсал от Брабус. И, конечно же, лютые заезды. И посмотрите, кто будет быстрее. Тюнинг из Украины или всем известная мировая марка Брабус. Брабус. классненький. ты скажешь по этому поводу, а по этому тоже не знаю. А, блядь, сука, нахуй. Постоянно моргает стабилизация, господи. Господи, блядь, не, ну веселая, весело. Для вагона, для универсала блядь, хороша. Прострельщики хорошие, ну, не, ну сладенькая, сладенькая. Пазартная какая вот мне нравятся слабые тачки, вот эти, там 700 сил. Ха-ха-ха, вы блядь. Мне не зачем нравится. Ты на них не сышь. Она вот на косаре, тут уже, ну его нахуй, блядь. Да на косаре хряще. Там что-то после 200 такие приходы. А здесь 120, она, ну не 120, 150, она умирает, блядь, да, то есть... Ребят, ну азартная машина, честно, но эмоционально. Я в восторге, мне так нравится, да, то есть звук классный, едет классно, прям, ну кому? Ребят, по звуку вообще, я считаю то, что у Мерседеса звук самый топовый. Панорама огромная, да блядь, все есть тачки классные, кайфуешь, что она в универсале. Никогда не мог подумать, что тачки в универсале будут так прям нравиться, и нравятся тех, кто шиб... просто нет, это, ну, редкая тачка, редкая. В городе чувствуешь, блин, уверенно. На трассе ее, конечно, разбут многие, да, то есть какие-то сильные тачки там, ну, по штуке ее, конечно, будут уничтожать вообще, просто сносить ее. Ребят, рулится охеренно, тормозов мало, одно оттормаживание с 200, второе 150 и все, и тормозов нет. Жаль, что М5 в 90 нет в универсале, но я думаю, что это Ешка в раз шестую, конечно же. Хорош, блять, 150, 170, 180, 200. Хорош, блядь, я если честно думал, что она будет как-то попроще ехать, как-то на местами вроде бы не быстро, а местами прижимаешь, это, ну и на руль вообще красивейший, убитый, конечно, вот это алькантара, ребят, это дрочь, вот все, что вот алькантара, это это ху... руль должен быть кожаный либо карбоновый, карбон с кожей, здесь вот эта алькантара, она все вытирается, она все убита. Собственник ездит еще в перчатках, это вообще какой-то трэш. Но вот этот матовый алюминий, конечно, салона Мерседеса, они до сих пор смотрятся и смотрятся солидно, надежно. Знаете, что нравится? Не горит никакой чек, ничего не греется, никак. то есть она едет на Чили, жрет бензина, просто ебнутся, херню проехали, уже, блядь, четверть бака просто нет. Еще хотел сказать один такой моментик, никогда не был фанатом Мерседеса, но в них что-то есть. Может быть, потому что у нас необычная Ешка, но я хочу сказать, достойная тачка. Кому не надо самых лучших цифр в мире, кто не гонится за просто результатами, да, то машина пойдет. Она такая не сильно броская, но при этом видно, что эта тачка, она топчик. Морально она немного устарела. Вот я хочу сказать, по салону нет. Вот салоны Audi жутко не нравятся, просто Audi очень красивое снаружи, но мне очень не нравится внутри. Бэхи неплохие там и там, Mercedes классный внутри и снаружи, конечно, есть моменты. Мультимедиа, огонь, карбона навалом, все есть. Ну, грубо говоря, обычная ешка. Ничего тут там прям сверхъестественно нет. Я был уверен, что хотя бы Прабус будет руль, как минимум. Вот у меня, например, 9FF на Porsche, ну хотя бы руль блядь, 9FF, ARK там. Ну, опять же, у меня пакет как бы доработок очень дорогой, ну, плотный. Вот здесь, я так понимаю, это начальная стадия. Посмотрим, как она поедет. Соперники сильные. Но я не могу смириться, как она, блядь, едет по этим ямам. Вот я, ну, честно, я не понимаю, как Mercedes в универсале может, блядь, такое делать. Ребят, эргономика крутая, звукоизоляция говно салон сборка говно посмотрим на тормоза ну тут обычная сталь даже не керамика да то есть хорош 150 170 хорош 170 тормоза плывут мало тормозов после 180 слабый хорош хорош Ребят, мы снимаем автомобили. И для того, чтобы понимать, какая тачка находится перед вами, мы рекомендуем пользоваться предложением CarVertical. Ведь благодаря этому приложению мы можем проверить автомобиль нашего оператора Сергея, который сейчас стоит за кадром. Ребят, Dodge Dart. Мы открываем приложение CarVertical, вбиваем вин-код этого автомобиля и получаем полную информацию, где, когда и как он был бит, с какими повреждениями. А еще мы можем увидеть его одометр. Пробег на определенный промежуток времени. Времени. ведь когда вы покупаете автомобиль, вам очень важно, кто его продает. И желательно проверить владельца на его честность, чтобы не купить кота в мешке. Мы всем рекомендуем пользоваться приложением Car Vertical, а по промокоду SER вы получите 20% скидку. Все ссылки будут в описании. Так, ребят, ну вот мы и приехали на компанию Upstage. Компания Upstage всегда нам помогает с замерами, всегда нам помогает с тюнингом и, конечно же, с рекомендациями. А тачек мы пригоняем очень много. Влад, э, смотри, мы тебе пригнали Брабус. Какой я еще не знаю это Брабус? 700, 800, 1000, Рокет, я не знаю, как он называется еще. Вот, и посмотрим, сколько он покажет. 4-х литровый мотор. Как ты думаешь, твои прогнозы? Что покажет тачка? 800+. плюс. Думаешь? Да. 800+. Э, ребят, мы на самом деле Брабусы еще не снимали. Посмотрим, чем удивит Мерседес. Ведь я знаю, то, что Брабус показывает очень много крутящего момента. Ну, все Мерседесы показывают много крутящего момента, а лошади у них такие себе. Поэтому смотрите красивый клипчик и идем смотрим на замер, а потом уже скажешь, вы бы сделали лучше, чем Брабус или нет? Да? Ну ты еще не смотрел график, ты еще не видел график. Поэтому... Хорошо, поэтому... Поэтому увидим график и уже откомментируем. Так, ребят, ну вот мы и замерили нашу Ешку. Клипчик классный. Просто, в общем, мне очень нравятся клипы на нашем канале при замере. Они очень классные, когда Влад вкручивает эти, эти разные крючки, машину присаживает на вот эти все ремни, она крутится. Наша тачка показала 769, почти 770 лошадиных сил, 1037 ньютон момента. Ожидаемые результаты? Я думал, будет больше. Думал и я думал, будет больше. Если честно, Момента много, момента хорошо, по лошадям немножко слабовато, но очень ровно, очень красивая прошивочка. Вот эта тачка, как бы ты ее оценил? Она идет 600 плюс в стоке, да? Ты бы ее оценил? Тачи один, тачи два, тачи три? стейдж один у нас будет 700. Ну, 1. Хороший стайч 1, а, наверное. Хороший стайч 1 или нет, до стайч 2, наверное. Да, да? А, смотри, против этой тачки сегодня будет ехать S8 на 700 сил и будет ехать Audi S4 на 700 лошадиных сил в последней будке. Шанс этого Мерседеса? Я думаю не Велике. <реш> Ребят, короче, все увидим в заезде и скажи свой комментарий. Сколько вы вы вообще дали мощности, я, если бы сказал, хочу ехать быстро? Та не випло. Ну, не випло. Ставиться ски, задача... Нет. Ну, задача в тисячу коней. В тисячу коней можна... Стейс три. Конечно. Этот мотор тримає тисячу коней? Тисячу сил буде. Максимум і все? Я думаю, да. Тобто більше не потрібно. Двигатель Audi, двигатель Mercedes і BMW. Все, V8, а BMW 4.4, Mercedes Audi 4.0. Какой самый потенциал успешный двигатель? Хороший від Audi. — Хороший, від Хороший BMW. Від А от від БМВ я бМВ потім ставив на третьому місці Мерсеб. Тобто, по БМВ мотор тисячу коней не тримає. Не тримає. А тут мотор хуже і тримає. Ну, дивіться, щоб робити, то за тисячу сил потрібно ставити ковку. Тобто, щоб бути да, кований шатун, поршень. Стейдж 3, гібридні турбіни, інтеркулери і поїхали. О, така ось. Да, тобто, щоб за ділом будущее. Що... Всі думають, що Брабус це тисячі кінських сил, 400 км на годину. Скажи, будь ласка, чому так мало потужності? Я розумію, що у них є різні стейджі. Стейдж так. 1, стейдж 2, стейдж 3. Я думаю, що це початкова стадія. Так, Ю -Ю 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 -Ю. початкова стадія. Тобто, я думаю, це базовий набір першого Мінімальний. від браку. Ми заглядали цю машину під нижче. У неї є каталізатори, вона повністю з екологію. Mm -hmm. Скільки така mm -hmm. тачка у вас стоїть Stage 2? Скільки буде коней, скільки буде по грошам? Я думаю, приблизно Stage 2 буде коштувати в районі 1800-2000 євро. 2000 Євро і Stage 2. Так. А скільки ми... коней буде? Буде, я думаю, 850 десь. Немало. Yeah, yeah. да. Немало. А, а отак будіть, будете чи ні? Поняв, хорошо. 850 п'ятдесят це, вибачте мене, це ну ета крепка. Що буде їхати? і така машина в Германії зможе виїхати? Ну, звичайно, зможе. Але чи вона буде легальна? Там я <бою>, поняв, тому що ця машина легальна. І власник нам сказав, вони могли зробити браби 900, але це там дуже великі там, податки, погоджування. Так, звичайно, вони будуть податок на потужність платити. І Я так розумію, що потрібно просто ставити спортивні каталізатори, щоб добитися такої. потужности. Ребят, сегодня снимать для вас вот такую вот красоту это Audi 3. Посмотрите, сбоку уже стоят конкуренты. Но мы, конечно же, отличаемся, ребят, потому что лучок сегодня от компании Ansa. Ansa это босс, а Ansa это Armani. Ребят, и вот так вот они красиво нас одевают в этом году. Весь этот год мы будем сниматься в вещах именно этих брендов, и в вещах, которые предоставляет нам вот эта компания. Я просто кайфую от этого. Ведь до этого я и носил именно вещи этих брендов. И если вам надо хорошее качество, если вам надо самые низкие цены ребят пожалуйста welcome к ним как вам нормально а сейчас легенькая перебивочка Едем дальше. Ссылки на Ансу будут в описании. Ребят, ну вот в кадре у нас Серега Цибульский. Серега – это мой соведущий, наш соведущий. Да, наш, лошки. наш соведущий, наш соведущий нашего канала. Профессиональное мнение от эксперта. Короче, серый Брабус в кадре. Что ты скажешь, кроме запотевших фар? Тебе слово, ребят, смотрите мнение эксперта, а потом подключусь и я. Я знаю, есть много людей, которые жить не могут без универсалов, потому что они помогли поднять строительство, побудувати Будинок, оформити все хазяйство, город і дачу, і ти привик до універсалу, однак час і достаток потребує більшого. Ти хотів би відмовитись від нього, не поспішай, тому що така машина дозволить тобі залишитись з універсалом ще на дуже дуже багато років. В Першу чергу основна інформація про універсали і швидкі універсали. Якщо ви їдете по автобану з шаленою швидкістю, якщо вам моргають в жопу, то це. Або заряджений РС, або ось такий от Брабус. Універсал це не про молодого діда, універсал це про тих, хто шарить за тачку, хто любить проїхати швидко і хто любить функціональний автомобіль. Як ви не засирали універсали, достатньо трошки нижче зробити посадку, і він вже дивиться максимально стильно. Звичайно, Mercedes це не про найкращі універсали в світі, але в цьому виконанні і безгрьобаних рейлінгів, і циганського тюнінгу, в вигляді якогось там хрому і так далі, виглядає вже досить потужно. Так, по на 20 Радіос, перферовані гальма. Величезні супорта це дозволяє зберегти шалену динаміку. На тижні можна використовувати просто як зручну комфортну машинку. На вихідних можна просто взяти rs 8 і розвести її в хлам. Оце, що треба було довести, дивіться. Якщо ти поважаєшся, любиш свою дружину, ти по-любому береш універсал, тому що з одного боку це буде зручне комфортне сімейне авто з дитячими сидіннями, але в будь-який момент це авто перетворюється на жорсткого диявола і просто зносить всіх конкурентів на дороги в хорошому сенсі, звичайно. Ви вже звернули увагу, що я не сижу позаду отак в спортивному зарядженому авто. На 800 плюс сил. Я в комфортній посадці, Чекарна музика, бурмістер, все на своєму місці. підстаканники, підлокітники, клімат і все інше. Тобто. Хороша, потужна авто, яка керується дуже дуже гарно, і при найменшій втраті комфорту. Я дуже люблю такі рішення. Свою думку обов'язково напишіть в коменти. А зараз ми ліземо на місце пілота, тому що по всій машині, навіть коли ходиш поруч, єдине про що ти мрієш, це звичайно опититися на місці. Пілота саме не водія, це важливо. Саме такого формату автомобіля абсолютно виправдовують витрату і немалу, тому що це авто коштує порівняно дорого, навіть з поміж всіх конкурентів. Однак кожна деталь тут виправдана: по перше, в нас стильне і кероване потужне авто. Однак, за кермом ще додає звичайно. Драйвовості цьому автомобілю це круте кермо з юнітами, а також варто подивитися навколо себе. Ти тут заходиш і повний склопакет, і красивий карбон, і управління електросидіннями, вентиляція, підігрів, все а також управління правим сидінням. Не знаю, що скаже Серджо про цю машину. Те, що абсолютно точно, що він хоче її наказати, він хоче сказати, що авто не варте своїх ні грошей, ні формат не виправданий. Але знаєте, що сьогодні я топитиму за цю машину як ніколи, тому що. Це абсолютне попадання в моє серденько, тому що класна машина, комфортна машина, сімейна машина з неймовірним потенціалом і вже з неймовірними характеристиками прямо зараз, прямо з заводу. Так, ребят, ну вот мы и возле нашей Ешки 213 кузов в универсале. И я вам хочу сказать одно. Эта машина визуально очко. Вот она выглядит полный трэш. Тормоза у нее отстой. Звук классный. Салон просто ебейший. У нее классная жопа. Морда вообще не нравится. Диски, ребят, 10 тысяч долларов. Честно, ну, не моя история, тормоза довольно таки слабые, посмотрите на эти тормоза. Я кстати катался на машине в динамике, с 200 гасится хорошо, со 150 еще лучше, а с 250 тормозов просто нет, идем дальше. Визуал просто обычная ешка, никакого вот нет шарма такого, что прям вот нет раздутой жопы. Вот смотрите, RS6, это же машина, и посмотрите на вот это дно, ну куда это годится, да, то есть. Узкое крыло, неинтересно. Жопа красивая, вот такие вот э, камни сваровские внутри фонарей, они очень круто смотрятся. Выхлоп АМГ. И вот мне, кстати, очень интересно, да, вообще в Брабусе всегда круглый выхлоп. Здесь именно выхлоп АМГ. И мы залезли в конфигуратор Брабус, и действительно, есть такая комплектация. Эта комплектация, грубо говоря, стейч, наверное, один. Это программное обеспечение, шильдики Брабус и... Конечно же, колеса обработаны. В следующий пакет уже входит аэродинамический обвес и выхлоп. В следующий пакет входит еще и доработанный салон. Вот так вот это выглядит. Ребят, сзади, ну, обычная машина. Честно, вот нет такого, что прямо она чем-то там захватывает. RS6 просто даст вход вот этой тачке конкретно. По салону машина, ребят, просто ебейшая. Салон это конек этой машины. Мне очень нравятся салоны Мерседеса в этих лет графика, ребят, графика до сих пор, считаю, самая лучшая. Audi вообще как пешком до луны туда, тем более и BMW со своими последними румбами конченными. Вот здесь это прям нормальный движ, очень красиво смотрится, просто нереальное количество карбона и очень удобное сиденье. Хлопок двери. Да тяжечка есть, ладно, пройдет, пятерик. Теперь панорама Everybody, Здесь, конечно, вот эти молдинги могли бы быть в нормальном глянце. Ну, бедноват. Вот бедноват. Не от шарма вот этого. Ну, М5, F90, в кадр, пожалуйста. RS6, в кадр, пожалуйста. И это машины этих годов. Ребят, ну насколько же они сильнее смотрятся, да? Здесь звук базара нет. Звук крутой. И мы взяли эту машину на обзор только из-за того, что одна в Украине и в универсале. Е63 вообще тяжело найти в универсале. А Брабус и тем более. Посмотрим, что сегодня машина покажет в заезде на динамометрическом стенде. Она показала довольно средние результаты. Нет никакого космоса. Это немного много, ни мало. Это неплохо. Мы машину уже померили 0-100, 0-100 она едет нормально, 100-200 нам не понравилось время, машина в буксе. Наверное, у нас некорректные замеры, потому что влажная трасса. Что касается комфорта рулежки, ребят, машина классная, мне понравилось, действительно. Я бы не отдал за нее те деньги, которые за нее просят. Она хуже выглядит, чем RS6, а едет еще хуже, чем M5. Поэтому такая себе покупка. А если учитывать то, что вы хотите редкую машину, то это топчик, это топ-1 потому что вы точно можете быть уверены, что вы в вашем городе будете один на таком универсале. Ведь в Киеве 3,5 миллиона человек, и эта машина одна на всю нашу страну. Я, если честно, от Брабуса ожидал немножко большего, потому что я сравнивал с другими тюнинг-ателье, например, 9FF, Менсери, ну вот разные такие компании, и там это, конечно, прям, ну, на голову выше. И я, кстати, очень рад, что здесь не круглый выхлоп, потому что у Брабаса он просто ужаснейший. Ребят, сейчас выставляем тачки на зарубу, посмотрите, что к нам приехало, и сегодня будем вас удивлять. Я сегодня хочу показать в видосе, именно как тачку можно в три раза дешевле, затюнишь, она просто будет разрывать абсолютно все. Причем это будет свежая машина, причем это будет комфортная машина, причем это будет машина, которая затюнена на украинском СТО. И сегодня посмотрим, что противопоставит украинскому тюнингу специалисты из компании Brabus. Короче, выставляем тачки на зарубу и начинаем наши заезды. Так, ребята, кто поедет сегодня с нашей Ешкой? 700 сил Audi самая слабая карта, 700 сил Audi и 560 лошадиных сил. Вот с этой машиной, я думаю, будет самая плотная заруба. А здесь мы покажем, как едет украинский тюнинг против немецкого. И это полностью стритовая машина, полностью со всеми рабочими функциями. Короче, предлагаю начинать. Ребят, ваши ставки. Скажите, кто будет первее? Моя аутюха на 700 силах, либо Брабус на 750. 560 лошадиных сил С4, либо 750 сил Брабус и 700 сил С4 против 750 сил Брабус. Ваши ставочки. Стартуем. Ребят, я хочу сказать такой момент вот от себя. Украинский тюнинг ВЗ, ВЗ Брабусев. Все машины с украинским тюнингом вывезли Брабус. Я, честно говоря, ну я не ожидал. Даже 580 сил S3 его вывезла. Ребят, и пусть нас объехали все Audi, все стейджевые тюниные тачки, никогда Audi не сможет подарить вот такого кайфа. Потому что для этого надо отталкиваться задними ногами. А вы знаете то, что Мерседес это классическая формула заднего привода, ребят. Отключили дрифт-мод и просто получили море кайфа. И пусть он по прямой не такой быстрый, как другие автомобили. Ребят, но зато какой кайф, какой запах резины. Зато какие красивые кадры для вас. Всем хорошего дня. Ауди такого не смогут сделать никогда. Вот на скате женщины, женщина на гольфе, она нас все время поджимала. Да, то есть она такая любительница, наверное, тоже острых ощущений. Там узнать на OLX, сколько стоит задний бампер на 63-й универсал. Да ну нах. Сережа потерялся. Ой, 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 ой. Если бы не было поворота, было бы плохо. Сука, так и не факт, что сейчас хорошо. Блядь. Как нам выехать? Блять, ребята, короче, решил выгнуться, прыгаю в правый ряд, и там по полиция, нравов, баны в рот. Ты хочешь еще подснять? Давай для тебя Давай я тебе историю скажу. Давай историю скажу. Снимай, блядь, бери телефон. Бери телефон. Ты, кстати, знаешь, как падает, блядь, лобковый волосок? Звук лобкового волоска, как он падает? Не? Вот так. важно, не важно, важно. Надо вот так вот. Не ваша шея пойдет. Та, нет, Женя, это, это, это другое. Это не туда. Ребят, ребят, включи свет бегом. Как он включается? Да вот, наверху, бля, бан в Короче, ребят, сзади едет чувак на Audi. Это S5. Вся на стиле, вся такая прям на приолине, вся такая прям, ну, крутая. Рабус 800. Общаются. Общаются. Мы же стартанем. Да, а мы нет ты, вас номера классные. Добро пожаловать в Мюнхен, господа. Немножко дальше. Мы вас дали, давно заприметили. Я говорю, а вот владельцы Ауди, сейчас посмотрим. Общаются они с владельцами Мерседес. Серьезно? Одна в Украине. Ребят, добро пожаловать в мир эксклюзивных автомобилей. Канал Сержио, компания UpStage. Вот такая вот именно коллаборация. Захвалитесь. Вот такая вот именно коллаборация у нас происходит уже 4 года подряд. Прошивки сюда, а лучший контент сюда компанию э, на канал, конечно же, Сержу. Компанию Сержу, блядь. Канал Сержу. Да похуй. Просто подпишитесь, поставьте колокольчик, э, поставьте закусение вот сюда вверх и напишите пиздатый комментарий. Всем хорошего дня. Ауди такого не бы сделать никогда. Все. стабилизация, где нахуй на отключаться, отключается это им А, погоди, так ну даже тут ничего нет, не делали, блядь. Все здорово. Здравствуйте. Здрасте. Все, мы больше не будем, извините. Хорошо, мы больше не будем. Извините, извините, пожалуйста. Дайте кулачок. Дайте кулачок на камеру. Мужчина, погодите. Не уходите. Хорошего дня. Ребят, вот такие у нас охранники. Они всегда нас понимают. Они всегда нам дают вот такие классные площадки. Так, ребят, тишина. Пожалуйста. Блять, прям такие стартики неплохие. А шо, а, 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 а шо, тебе тоже, да? Зацепило. Женщину ну, сними, пожалуйста, на ну, в камеру. Сними женщину, ну не надо. Ну сними, пожалуйста, ну сними. Да ну нормально. Да ну не, я не буду. Да чего? Сними. Что, поедем, дорогая? Давай пашить, давай. Она в Шанель, очки Шанель, у меня Данхил. Покажи, бля, Шанель. Ребят, ну что, едем с этой дамой? 100-200, кто первый? Мы первые.